Пацаны, места где-то под Бахмутом. Наши казаки пришли мы на расскажу, смену. Дед, Дед. идем расскажу, мы будем выходить. <говорит> Он наступил. Новый проход. А, все ближе и ближе. Сейчас раскладает постоянно плохо. опять 5 Короче, посадочку разкладываешь. Ну, таке воно 24 на 7, скажем. Постійно. И такая, может быть, по всему фронту. Ничего хорошего. Вот ну, есть. У нас Штурм. Значит, на этот что? Значит, всякие попадания по нему. такого богато. Это цивина. А, что за Выходим. Пацаны. Она... Ну, что, вперед. Ну, дистанции метров 70-100 надо. Хорошо. Что все надо, бачите.